Діловий світ з містом на Україна у рамках проекту діалог, який спільно реалізує Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні розповімо про реформування медичної галузі на прикладі Луганська і про це у нашому сюжеті. Над державною ідеєю реформувати медичну галузь у серйоз замислились у Луганську, щоб втілити її в життя. Почали з реконструкції багатопрофільної місцевої сьомої лікарні. На об'єкт уже витратили 46 мільйонів гривень у планах створити за кошти інвесторів сучасний кардіологічно-неврологічний центр. Пацієнти, які нуждаються в ніатложні кардіохірургічній помощі в рамках інвестиційного договору, в якому оговорений соціальні квоти на оказання неотложної медицинської допомоги, можуть обслужуватися в этом центрі на бюджетній основі. Центр має стати найпотужнішим у східній Україні. На думку фахівців, якщо депутати ухвалять закон про обов'язкове медичне страхування, лікуватись суди приїжджатимуть з усіх куточків держави. Заклад сім не єдиний у планах реформування. У Луганську розглядають питання щодо створення госпітальної бази для надання допомоги дітям. На це вже виділили 28 мільйонів гривень. Концентрує оказання медицинської допомоги, ургентної, дитячої, третя горська больниця. Ми вирішуємо питання об оптимізації іміючихся средств. Выделяем на здравоохранение. Для реформування всієї системи медичної галузі потрібні сотні мільйонів. Таких коштів у Луганську не мають. Доводиться сподіватись на допомогу держави. Цьогоріч у бюджеті місту передбачили 225 мільйонів гривень. Утім, і їх не вистачатиме. З гораздо бюджету ми додавали 9 мільйонів, але з учетом того, що буде повищення заробітної плати і поднялі сцени на енергоносителі, лікарські препарати, продукти, питання, то цього явно недостатньо. Загалом не вистачає близько 140 мільйонів, аби забезпечити мінімальні потреби галузі. Попри це, чиновники гарантують, якість надання медичних послуг не погіршиться. І про соціальну сферу та розвиток інфраструктури Луганська в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі розповів міський голова, член правління Асоціації міст України Сергій Кравченко. Сергія, здравствуйте. Добрий день. Спасибо, що загласилися на інтерв'ю. І піровопрос. Как выстроена взаимосвязь между центральными органами власти, государственной власти и местной властью на примере Луганска? Вы знаете, долгие годы так получалось, что город Луганска вообще не было видно в центральных органах -то власти. То есть, просто забыли. Последние годы мы видим нормальные отношения. Я скажу честно, у нас очень хорошие депутаты народные. Это Ефремов Александр Сергеевич, который ну, в нормальном смысле слова лоббирует интересы города Луганска. Есть уже первые проекты, которые уже сделаны. Это, прежде всего, та бездна дорога. Мы себе никогда не могли позволить построить, Это почти 250 миллионов гривен. Сегодня идет реконструкция путепровода на улице Советской, ремонтируются две центральные больницы города Луганска. строится ледовой дворец. То есть это то реальное, которое сегодня именно центральные органы власти занимаются по городу Луганску. То есть у нас сегодня хорошие отношения. Как, как на вашу, по вашему мнению, какие мож, возможности Ассоциации городов Украины и как всеукраинской организации, и, собственно говоря, как ассоциация э, отстаивает интересы своих, своих участников? Ну, прежде всего, безусловно, это очень нормальная наша организация. Она должна быть. Сегодня мэра городов ⁇ это единое целое. Безусловно, нам бы хотелось бы, чтобы больше... Именно эта организация занималась реформированием. Сегодня идет э, ущемление интересов самоуправления, и это мы видим. И, безусловно, мы сегодня собираемся и докладом и президенту, и премьер-министру, что не все нас тут устраивает. Но, безусловно, это очень серьезная организация. Во всем мире эта организация занимается. И, безусловно, мы должны лоббировать интересы органов самоуправления. Сегодня мы видим, есть э, немного ущемления, но я думаю, что э, мы должны более жестко говорить и с премьер-министром, и доказывать и верх, что сегодня спасение Украины это в богатых громадах территориальных, которые есть в нашей стране. Сегодня много говорят о необходимости реформ, в частности в реформ, в системе образования реформы уже начаты, принято решение об обязательном дошкольном образовании, но вместе с этим Украина и Луганск не исключение столкнулись с проблемой нехватки детских садов. Вот как эту проблему город решает? Ну да, это очень большая была проблема не только для города Луганска, но и для всей нашей страны. Знаете, что был переходной период, когда детские сады просто продавались, там сегодня банки находятся, офисы и так далее. И город Луганск тоже оказался в таком положении. Когда пришел городским головой, то около 60% детей могли позволить себе ходить в наши детские сады. То есть 40% не имело возможности. Были большие очереди. И вот мы за 4 года сумели поднять эту планку до, до более 80%. То есть более 20% мы увеличили охват детей дошкольного возраста. Что нам и сделали? Ну, прежде всего, нам было за эти годы введено 53 детских групп в детских садах. Мы, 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 построили новый детский сад. И это нормальная проблема. И надо ее доводить до, до 100%. На мой взгляд, это нормальное реформирование. Безусловно, сегодня у нас есть перекос. Детей в садах не хватает, то есть мест не хватает, а вот школы полупустые. У нас более 40% школ имеют 39% наполняемости. Поэтому сегодня городской совет, городской голова максимально старается сделать так, что прежде всего мы убрали все структуры частного образа с наших детских садов и будем увеличивать. И наша задача, чтобы каждый ребенок мог себе позволить, мама или папа, чтобы они ходили в наши детские сады. Еще одна, же, еще одна же проблема это жилищно-коммунальное хозяйство, тоже для всей Украины и тоже, в принципе, для города Луганска, изношенные сети, энергоемкие технологии. Как город Луганск решает эти проблемы? Не секрет, что около 80% всех сетей уже, уже, свою, уже свой нормативный срок от, отработаны. У нас нет денег, чтобы вложить в эти сети. А люди платят за эти э, перекосы, за то, что идет, сети текут и так далее, так далее, и так далее. Надо хотели менять. Безусловно, нужна государственная программа. На мой взгляд, сегодня пришло тот комитет министра, который понимает, что надо делать. Я понимаю, э, реформы популярны. Безусловно, надо приводить в соответствие тарифы, сколько они стоят, но при этом мы часто забываем, мы говорим большие тарифы, при этом забываешь, у нас очень просто маленькие пенсии и зарплаты. На мой взгляд, эта задача простая, и она, в принципе, простая и сложная. Необходимо, конечно повышать зарплаты и пенсии, при этом не говорить о том, что у нас очень большие тарифы. Но, безусловно, для города Луганска большущие проблемы. Мы за последние 4 года вложили в теплокому энерго почти 200 миллионов гривен денег государства и города. Нам сегодня, мы впервые за 15 лет открыли сезон отопительный 15 октября месяца. И сегодня у меня появляется в ежедневно 2-3 заявочки на тепло. То есть тепло в домах есть. Другое дело, сегодня людей волнует другое. Цена вопроса. А цена очень дорогая. Сегодня цена одного метра квадратного выходит где-то около 8 гривен. Безусловно, это очень дорого. И вот сегодня наша задача сделать его более энергосберегающим. Поэтому необходима, конечно, консолидация всеобщества. Надо все-таки людям объяснить. И самое главное, чтобы мэрам городов позволили взять кредиты нормальные кредиты в банках. У нас сегодня есть программа по городу Луганску. Нам надо вложить примерно миллиард гривен, и мы сделаем нормальную систему, самую современную которая позволит круглосуточно подавать горячую и холодную воду, давать, как положено, в зимний период отопления, при этом цены будут нормальные. У меня вопрос по поводу благоустройства. Вот эти вопросы сейчас за решением коммунальных проблем, проблем -то образования, медицины, они как-то остаются, ну, скажем так, на втором плане, не такие неприоритетные для местной власти. Но, насколько нам известно, в Луганске не так. Это правда. Да, вы знаете, долгие годы нам было стыдно, что наш областной центр был самый грязный. был. Вы знаете, было стыдно, когда приезжало руководство страны, руководство области, все, все мэры городов, все руков... приезжали в наш город, и мы, и мы не видели благоустройства. Безусловно, сегодня денег не хватает, но мы сделали программу благоустройства. Мы каждый год ремонтируем по одному скверу или парку. И вы знаете, безусловно, есть разные мнения жителей, что говорят, что лучше бы деньги потратить на другие цели. Но на наш взгляд, необходимо идти вперед. Все-таки, когда люди видят чистоту, когда люди видят, что все-таки все таки что то делается общее для каждого человека, оно сырает свою роль. Это надо, безусловно, делать, и мы это будем делать, потому что лицо любого города – это в его парках, в его дорогах, в его скверах, в его памятниках. История города – это очень важный элемент. И воспитание патриотизма – это вот именно есть. Вы помните, как было, долго нас ругали по всем, не за эти танки танглийские, что мы там продаем, там что-то пытаемся сделать. Но в конце, но в конце когда люди увидели, что сегодня появились очень красивые два объекта в нашем городе. Я скажу вам честно, туда многие люди просто приходится э, сфотографироваться. Ведь не в каждом городе любой страны есть такие вещи. И мы восстановили, и люди видят, что это делается на благо жителей. На мой взгляд, э, было бы больше доходов бы. Мы, конечно, делали везде. Я думаю, что каждый э, район имеет должен иметь парк хороший, зону отдыха. Потому что город промышленный, город э, все-таки полумиллионный город Луганск достоин для того, чтобы в каждом районе было, 2-3 три сквера. И Ми це будемо обязательно делати. Ну, хоч швидше зробити, щоб було эффективно ефективно і для людей. Дякую большое за інтерв'ю. Дякую. Ну, а вам напомню, що на вопросы отвечал Сергій Іванович Кравченко, Луганський городський голова і член правління Асоціації України. Виготовлення цих матеріалів стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку. Дякую за увагу. Побачимось.